Всем привет, друзья и подписчики моего канала. С вами я, Вадик, Данил, Ника, Богдан. И сегодня будем зажигать костер. Если выключится, то все. Капец. Ага. Ну, она дальше идет. Смотрите фокус, смотрите. Оп, смотри, оп. Ладно, сейчас я, ребята, отнесу зажигалку. Если что, я пришел, короче, с дома. Я снимаю, вот видите, костер. Давайте, чтобы было видно, вот так вот. Вон Ника с палочкой потушила. Ника, ты сейчас только что запустила что-то. К сожалению, я сегодня не буду показываться, так как я снимаю. Она не горит. Вадик, что это такое? Упаковка из-под туалетной бумаги. А ты что смотришь? Ну, чтоб это не пропало, вдруг ли что? Наверное. Нафига, сейчас ядовитый газ пойдет. Ага. Ну, в смысле газ, который издается... Да, я понял. Поджигается пластмасса. Офигенно. Офигенно. Чем больше продержится костер, тем больше лайков. Вы все слышали? Чем больше поддержится костер, тем больше лайков. Да. Ну или, может быть, не слышали. Ножки! Крест-то уходит! Ребята, смотрите! Блин! Ребята, пожалуйста, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Тем более я начал снимать самодельное интро. Сегодня только первое выложил. Ну и так популярное видео на моем канале. Это как взломать TrueScape. Там уже 128 просмотров. А я выложил всего это видео месяц всего назад. Смотрите, ребят, факел. Да, ребят, реально факел. Подожди, я не вижу. Вот, смотри, аллилуйя. Как ты сделал факел? Офигенная штука. А он вечно гореть будет, Вадик. Вадик, он вечно гореть будет. Давай ложи туда, а то нам это. Давайте вот это. Офигенная штука. Давай. Вот, ребята. Тон-тон-тон-тон-тон-тон. Вадик, я близко сделал. Изобретение века, факел. Всего лишь нужна одна палочка. Два кусочка бересты. Обмотайте берестой палочкой сверху, потом подожгите эту бересту, и у вас получился факел. Валик, что ты там поджигаешь? Что это такое? Ребята, я обжегся. Что, есть обжог? Где? Не пинты себе. Осторожней. Вадик, ты весь костер загораживаешь. Ребята, это фейк. Ника, не загораживай. Вот смотрите, раз. Вот это больше всего больнее. Ты даешь. Что-то обжегся? Да. Иди он, сходи руку под колонкой. Или колонка не работает? Вадик, колонка не работает? Лол. Это что, слизь сейчас была, да? Это огненная слизь была, да, Вадик?
Вадик, это огненная слизь была, да? Да. Которая больно кидай туда. Ну, просто как бы понимаешь, мы же сами сделали так, что... Вадик, а у тебя время-то правильно хоть? Нет, но у тебя на час остает. Давай, Да, ложись на час сюда, отстает. ты это что-то мысли. В прямом, в коромысле. На час отстает. Сейчас время 18:56. А у тебя время 19:50. Ой, сейчас время 18:57, а у тебя время 19:57. Что там за белый джип едет, ребят? Крузак? Ага. Да. Смотрите. Да, это тоже крузак. Смотрите, какой большой костер. Такой большой. Чисто. Сейчас, ребята, я сниму на несколько секунд крузак. О! Ребят, вот крузак. Что надо? Что надо? Куда тебя несут? Классная тачка. Ребята, смотрите, у меня сейчас... Вадик, а что это за огненная слизь была? Это пластик. Да? Пластик. Ложки! Надо лучше вот так вот вставлять. Ладно, давай огненную слизь еще покажи. А мы тут шины расправляли. А вот шин больше нету, да? Зыкайте, смотрите, вот, ребят, да? Вадик, сделай этот пластик, это... Смотрите, вот, видите, обычно даже нет. Смотрите, Богдан, ты все загораживаешь. Отойди. живые. Смотрите. Сейчас как? Вадик, сделай еще огненную слизь. Вадяс, давай быстрей. Я сам вживуху хочу посмотреть. Ну ты все. Я устал уже. Вот, смотрите, ребят. Ну что это? Давайте на палку. Ладно, все, давай уже огненную слизь. Вот она. Блин. Сорян. Данил, я вот это. Вот она. Подожди, где эта огненная слизь? Покажи слизь эту огненную. Капала-то с огнем-то, помнишь? Она такая горячая. Так цветется, да? Можешь погреть руки? Можно. Ну, очень горячая. Вот так вот просто держи. Ёшки! Ребята! Ребята! Водка зажгется. Вы что делаете-то? Она не зажгется. Она Так, а зажжёт. прикол в том, что это мы тут натаскали бересты дофига, чтобы горело. Вадик! Вадик! Вадик, сделай огненную слизь. Все, пластик расплавился. Да? Ну, печалька. А, ну вот это есть вот этот. Угу, расплавился. Ну, блинский. Не расплавилось, только вот это колесо. А у тебя колесо больше нет? Грелочка для рук. Колесо больше нету, да? Зыкайте! Это я сортала. Что это такое? Вот. Что это такое? Вот видите, вот тут. Блин, а что это такое? Не знаю. Горячее? Нет. Вот видите, ребят, что это такое? Это резина. Сними на камеру вот это зрелище. Вот смотрите. Не-не-не, вот это вот. Ну-ка дай. Ну не горячее. Не горит. Ой, нет, покажи это на камеру. Покажи то, что пластик горит. Пластик горит, это пластиковая ракетка. И она горит просто. На телефон. Вот, блин, видели? Капельки капали. Это плавленый. Смотрите. Во, все потухло. Подожди, вот на это. Если вы хотите побольше. Зрелище. Ребят, я, короче, сейчас пошел вроде с камерой, все в порядке. Я пошел это, подожгу резиночку. Кстати, у меня руки почернели. Ну, куда подожгу? Вадик, дай. Ребята, смотрите. Сейчас, подожди.
В смысле? Так не видно, Вадик, подними. Вы можете... Вадик, подними, не видно. Ребят, уберите руки, у меня тут большой огонь. А ты сейчас на камеру видишь? Не надо, сейчас бабахнет. Ребят, смотрите, какой пластик хороший. Я тебе говорю, сейчас бабахнет. Он горит. Я тебе погорю, блин, сейчас. Он горит, серьезно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Убирай. Господи, нифига, у меня рука чуть не это. Ты скотина, а? У меня чуть рука не погорела. Это сейчас сам швабры. Я тебя сейчас согрею чем-нибудь. Чё, больно? Конечно! Охренеть, блин. У меня чуть палец не загорелся. Блин, Больно. печалька. Чё там? Драма огненная, всего что-то драть, вот все. Ребята же. Богдан, я тебя убью. Я потом, вот вы посмотрите потом это я тебе потрогаю сейчас. Убери это вообще отсюда, от камня. Поближе. Вот. Сейчас мы лучше пойдем на сюда, на безопасное, и будем снимать с этого кирпича. Вадик, не загораживай. Окей. Может, снимаем? Вот сюда, да. Отличная видимость. Ага. Видите вот этот кирпич? Ага. Видим. Чё? Я сейчас подожгу. Вот видите, пластик горит, да? Да. Но мы видим. Он сейчас начнет таять и осыпаться. Пластик! Вот он! Да, пластик, вот он! Кто его сюда кинул? Вот, ребята, слизь. Горняет такая. А жестко. Кирка. Вот, ребята, вот эта слизь. Ребят, вы понимаете, что наш костер уже очень долго горит? Да, это получается, что надо будет... Он горит уже 12 минут. 12 минут, 12 лайков. Так, все, ребята, обязательно. Да, а иначе кто смотрел, тот больше не смотрит видео. Если ты поставил дизлайк, если ты поставил дизлайк, то ты нуб. Ребята, кстати, я вот это... У меня потом будет на сервере Survival. У меня будет админка. Так его покупать за реальные деньги надо, а папа тебе не даст. У меня в копилке есть. Да. Это потом переводить надо. Вадик, это потом в банкомате переводить надо еще. Слышь, Вадик? Это надо переводить потом еще через Киви или через кошелек. Вадик! Вот зашел вот Нагаёва. Киви, ваш номер. Сколько вы хотите вложить рублей? Пожалуйста. Потом... Короче, это... Ой, ребят, сигара. Вадика, если тебя затроллят... Вадика, если тебя затроллят, ну и что эта админка, она тебе навсегда что ли дает? Сколько она стоит, админка? 100 рублей. Вот ты, 9 рублей. вот ты впустую тратишь деньги, нафиг. Костер потухает. Слышь, Вадик, можно лучше на микрофон копить или на камеру? Тухнет костер. Блин, ребят. А так он на камере вообще отлично смотрится. Прям пылает. Смотри. Камера, а в реальности. Ну, печалька. Вот сейчас завоняло пластиком пламенным. Вот, видите? Видишь вот в этом месте? Вот. Видишь вот в этом месте? Видишь? Я показал раму. Это, вот видите, где это? Вот вон те вот области. Нет, вон там, вот зайдите в поленницу, там это, вот знаешь где? Вот на полу стоит. Ой. Там очень много пива и О, ты, Вадик, смотри. Ты чё? Я хотел... Я это заснял на камеру. Потом я твоему брату или папе. И чё? И чё, он знает что? Что? И что? Второй Союз знает. Принес огонька немного. Вадик упал. Ребят, я думаю, хватит уже.
Ребят, 15 лайков уже надо поставить. Извините, что это видео такое скучное. Ну, может быть, для некоторых скучное. Для некоторых любопытных. Это, наверное... вот как разжечь костер. Взяли, жгли прикольно. Смотрим, сидим тут на костер, который догорает. Ребят, попробуйте вот так привести все, ребят. Все даже, смотрите. Приведите вот, попробуйте к костру. А я ему это... Ты что, факел сделал снова? На, погрейся. Иди ты ничего. Погрейся. Алло, ты. Погрейся. Греется? Да. Ты Это черный огонь. Черный огонь. Факиёк. Дай палочку. Мои палочки. Иди там ищи палочки. Сколько Больно, уже? блин. А? Сколько уже? 16 минут. О, 16 лайков, ребят. Ага. Ребята, на все лайки 16, на все каналы 16 лайков. Вадик, стопы. На любое видео. И бери это. Ребят, если что, я изменил имя канала Данил Микс. Ну, Вадик, вы потом можете найти у него в подписках. Или я по ссылочке оставлю вам каналчик мой. Ух, ёшки. Давай, гори. Гори давай. Гори. Гори ты давай. Не надо его долго. Давай иди, ты чё уже? Вон там. Вадик, уже почти 17 лайков. Давай чуть немножко. Да он там пошел. Стой. Вадик, уже 17 лайков. Сейчас вот это. Ставьте лайки. Блин, все, Вадик, короче, костер. Ребята, вот этот вот, ребята, на кирпиче огонь, переложите его туда. Переложите. Подцепите огонь. Это кто потушил? Да никто не тушил, блин. Он сам потушил. Бери ты быстрее. Вот это он говорил, не надо бери. Сейчас надо. Ребят, почти 18 лайков. Давайте, ребят. Ставьте под этим видео 18 лайков. Под моими видео, на одном из видео поставьте 18 лайков. Под Богданиным видео под 18 лайков. И у Ульянина ставьте 18 лайков. Давай. Давай. Все. Спасаем костер. Да. Положи. Надо с этой стороны я поддувать буду. Бля. Вот это я. Мы выжили. Я потом это обрежу. Не надо, все. Блин, я сейчас не знаю, как я плачу. Вы знаете, что это СССР, что будет? Вы знаете уже, как это было? Богдан, стой, не дуй. Давай спускать тебя. Пусть горит в огне. Мы спасли костер! Ура! Ура, мы спасли костер! Я раздаю медальки за спасение костра. Идите сюда. Вознаграждается Богдан за то, что